А вот и койка твоя у окна. Помнишь? Помнишь, как ты меня в общежитии обдурил? Ну ничего, ничего. Я не злопамятный. Вот взял твою беду себе на шею. И ты ценить должен. И помни, милок, с поля из дома ни шагу. Только себя подведешь. А я ничего не знаю. Ход конем. Понял? Прыжок и в сторону. Ну ладно, отдыхай. Завтра на трактор. Правда? Да, на рассвете.